Японцам и собакам вход воспрещен. Я видела эту надпись на магазинах, на ресторанах и на многих заведениях, когда жила и училась в Китае. Китай и Япония – заклятые враги. Между ними идет уже война несколько столетий. Все потому, что японцы хотят отобрать себе китайские острова. Ну, или японские острова, там вот с этим не очень понятно. Хочешь разобраться, при чем тут японцы и собаки? Переходи по ссылочке и изучи мой курс. Там все будет очень понятно, потому что китайский, он такой легкий, если учить его в валенках.